Ленточные пилы, это расходник. Поломалось, искать новую, быстрее доставьте, потому что производство стоит. Но я нашел новое решение. Вот так, 10 штук в комплекте отличных пил данной китайской фирмы. Что, соответственно, характерно, это качество и цена. Постараюсь в следующем видеообзоре сделать обзор на более дешевые варианты и данной фирмы. Ну, а вы уже, дорогие мои друзья, можете покупать в нашем интернет-магазине вот такую комплектацию. Спасибо большое за внимание.